Кришна еще раз, дорогие преданные, рады всех видеть, столько много вайшнавов. Такой светлый день э, совпадает с картикой, да, вот. праздник преданных. Вот, что хочу сказать, что, ну, греха с хашром – это серьезная штука. Вот, и это ашрам, аш, ашрая, прибежище. Вот, и Он предназначен для того, чтобы преданные могли духовно прогрессировать, да, чтобы могли быть защищены со всех сторон от иллюзорной энергии. Бактивно Такур говорил, что в Калиюгу почти все большинство вайшнау, они являются семейными людьми. Говорит, если есть у кого-то ну, какие-то вот какие-то доход да, вот для поддержания семьи. Говорит, вот это и хорошо, ничего не надо менять. Говорит, а просто идти и воспевать святые имена Господа. То есть ну, в храм. Кстати, я помню, как в Кишорда с Бабаджи Махараджу спросили, как можно добиться развить любовь к Богу за одну жизнь. И он сказал, что это можно сделать, купив прямо Бхакти Чандрику, правильно, и Прадхану, да, возьми две пайсы и купи две эти книги. Я как раз вспомнил, что сегодня уход на Ратам Дастакура, Великий Вайшнав, вот, который написал Према Бхакти Чандрику. Она очень такая небольшая книга, один, один, мудрец мне на Радхакунде сказал, что я говорю, зачем была такая книга написана, но ну, есть Шримат Бхагава там, читание Ширитамрита. и он сказал, она была написана для, ну, для тех людей, понимая Кали-югу, на Ратам очень сжато и кратко, он понимает, что даже Шримад Бхагава там все не смогут прочитать. Вот тогда он написал прямо Бхакти Чандрику книгу, вот, которая очень uh, от шатхи до премы, она ведет Вайшнава. И она очень решительная, очень динамичное произведение. Я, кстати, я извиняюсь, забыл сегодня, что уход на там Драстакура. Вот, она была в эту сторону больше говорить. И мне это произведение очень нравится. Оно очень решительное. Там такие Лучше в сердце копье, чем общаться с материалистами. Там, я, я упал в канал восточных желаний, и кошелот вожделения пожирает меня. В ну, общем, краткие такие выражения. Вот. И это все переплетается с красотой внутренней жизни Вриндавана. То есть определенная динамика э, соблюдается в произведениях я заметил, как и у всех вайшнавов, и так как э, в произведении Рагунатхида за с вами Манакшикши, то есть там даются несколько возвышенных стихов, потом напоминается нам о нашем положении, в каком мы находимся, ну, чтобы не было сахаджи. Вот. Э, потом идет дальше опять, опять сладкие стихи, прославляющие врач. Вот. Потом опять там, вожделение со своими друзьями, словно банда, подстерегающая невинных паломников, там, нападает на нас, связывая веревками, несчастье более тщетных усилий. Тоже, и в Наратам Дастакура тоже, тоже идет. Потом, допустим, стихи, прославляющие Шримати Радхарани, ее, ее окружение, вот, и определенные лилы. Потом опять заботясь о то есть великие Вайшнавы, они писали же эти произведения для нас, они писали вот для, для жителей также Кальюги. вот Поэтому они, они знали, как подать правильно. Вот, в этом также огромная удача Шилы Праупады, в первую очередь, поскольку мы являемся Праупады ногами. Вот, Шила Праупада также очень смог... Мы сегодня лекцию читали, слушали Шилы про упады. Он, я лишний раз убедился в том, что для себя, ну, что Шила про он как бы сделал перезагрузку. Вот столько много ведических произведений. Вот, и он как бы раз так перезагрузил все, и простым языком он смог донести очень возвышенные вещи. То есть в этом в этом огромная, ну, как бы талант и огромная удача. А, и интересно, э -э -э, так, Гора Кишура Бабаджи, к нему подошла семейная пара и сказали, как нам можно прогрессировать. Он сказал, относись к своей супруге как к божеству. Вот. Он сказал, и у тебя не будет никаких проблем. Вот секрет. Так что ну, если духовная модель такая, да, если убрать эгоцентризм, то все решается. Также это и в руководстве храма, и в каких-то определенных служениях, которые мы выполняем. Вот. Самая заноза и корень это эгоизм, эгоцентризм, которые нам постоянно... подсказывает нам о нашем падшем положении. Вот, и отсюда все раздоры, все какие-то неприятности, да, непонимания. То есть, а век калий, он окрашен непониманиями. То есть, он уже, уже эти непонимания не присутствуют. Вот, их никуда не денешь, то есть, они есть. Вот, но они проходят сквозь э, преданного, вот, когда он действительно ну стремится к Господу, хочет развить дремлющую любовь к Богу. Вот. Если эти два фактора есть у супругов, то это будет вообще ну, как бы золотое время. Вот. Я в картику, я хочу немножко, мы знаем, что этот месяц Дамадара мы читаем, поем Дамадараштаку, да, и также там в конце этой удивительной молитвы прославляется Шимати Радхарани. Вот, и фактически этот месяц Шимати Радхарани, да, и во Вриндаване, вот сейчас многие вайшна во Вриндаване, и Прабуга говорил, что президент из Луцка, потом и Кабакта Прабу, наш президент Симферопольского храма, вот, еще там... А, а такела, Донецкого храма, да. Вот, ну, и все они там, как бы, передавали. А наш также, наш э, э, Сакка, да? Бриндаван -Сакка. Сакка, также он, да, во Бриндаване сейчас, на картику. То есть, это прекрасно. Вот, и этот это месяц с Матери Отхорани, и мне, мне хотелось просто, вот, есть гирлянда молитв, которая говорит о татве Радхарани. Вот есть татва, истина татва в периоде санскрита. Это истина. Вот относительно Кришны есть Харь Кришна. Есть татва относительно Шимати Радхарани. Прекрасные стихи, которые подчеркивают. Угу, подчеркивает величие Шимати Радхарани. Вот. И, и первый, первый стих, я хочу ну, прославить, вот, пройтись по, и по этим стихам, как раз тут время немного Вот, еще раз. Первый стих это считание Чайтамриты, а ли ты 4.82. То есть подчеркивает, что именно Шимати Радхарани является драгоценным камнем для Винды вот Среди всех возлюбленных. Винда нандини, Радха, Гвинда Мохини, винда Сарвасва, Сарваканта, Широмани. Радха, отрада Гавинды, очаровательница Гавинды. Она конец и начало всего для Гавинды. Дрожайший камень, Венце Его возлюбленных. Вот. И следующий стих, она богиня для Творца, читание Чайтамрита отделила 4,95. Джагад Махана Кришна Танхара Махини то Эва Самастера Парапрабхакурани. Господь Кришна очаровывает весь мир, но Ширадха очаровывает даже Господа Кришну. Поэтому она верховная богиня. Вот, и мы знаем, что в Риндаване везде, даже на заборах, на камнях, куда ни глянь, на деревьях, и все написано везде «рады, рады, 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 рады». То есть, э, исходя из этого вот стиха, этого, татва, то есть, не какая-то спекуляция, то есть, а четко подчеркивается в ведических писаниях возвышеннейшее положение Шимати Радхарани. Вот, и ее нужно... Все, все, все вайшнавы хотят умилостивить, да, Шимати Радхарани, потому что она является олицетворением олицетворением милосердия, терпения милосердием, состраданием живым существам. Вот. И, и мы знаем, что даже когда Шимати Радхарани она общается с Господом, вот, она помнит об условленных живых существах. Какая удивительная ну, вот, секрет такой духовной жизни, что и также мы знаем, что все, все садху, также вот, и тикшава коронника Сухрида, да, махатманас, там, партхам, дайви прикрити ашвитага, то есть дайви прикрити божественной энергии, то есть махатмы, махатманам, махатмы, великие души, они находятся под покровительством самой Шримати Радхарани, которая олицетворяет эту энергию преданного служения, преданности. Вот. Так как они являются ниргунами, они находятся в ниргун материальной природы, да. Вот. Они находятся вот. И великие души, они также, общаясь с нами, они дают нам огромное благо. Вот. Мы сегодня с, с Максимом Барбу общались на эту тему, что... Вот этот знаменитый стих Браманта Брамита Кона Бхагива Таджива, Гуру Кришна Прасады Пая, Бхактилата Биджа. То есть это где Господь читания говорит с Рупая с вами. Вот о том, что живые существа скитаются, получают разные тела, и все-таки по милости Гуру Кришны, Прасады Пая, Бхактилата Биджа. То есть Биджа, Бхактилада, они дают семя преданного служения. И я раньше думал, что же такое вот это семя семя, какое они дают. И оказывается, семя ⁇ это рассуждение. Это рассуждение в переводе. То есть каждая какая-то тема и серьезная, она в основе, в фундаменте ее. Даже в материальном мире это рассуждение. Да? Мы можем знать, что там, там политики рассуждают, рассуждают там аналитики. Вот, э, социопаты и так далее, там рассуж... все эти рассуждения в материальном мире. Вот. Но Татва, э, вот семя, э, это садху, он рассуждает о Кришне, да? Он это делает со вкусом, и благодаря сукрити, благочестию живого существа, он привлекает к себе эти дживы и начинает рассуждать. Да? И также живое существо потом начинает получать э, это, эту Кришна получает. Вот, вот это и есть Бхактилата Биджа, да, семя. Вот, и надо быть очень аккуратным, чтобы это семя э, не забить рассуждениями а, опять же, о политике, а, там, фильмы, там, то все. То есть можно эту Бхактилата Биджу, это рассуждение, можно быстренько потушить, как бы, вот. И поэтому ее надо очень аккуратно оберегать, да, мы знаем, что вот поливать ее шраваном, киртаном, вишнасмараном, следить за чистотой, да, вот, следить за мотивацией, все надо это отслеживать, наблюдать себя со стороны. И это очень важно. Вот. Отсечь все ненужные размышления. Эти, эти биджа. Есть карма биджа, есть гьяна биджа. То есть это все. Нам повезло, что мы получили бхакти биджа. То есть мы получили размышления. Вот. И это очень здорово. Следующий стих. Радха, пленившая Кришну свою любовью, наивысший объект поклонения. Деви Кришна Майя Практа, Радхика Парады Сарва лакшма мая сарва кантих самохина пара. Шримати Радхика, верховная богиня Парадевата, исключительная обитель или источник удивительных любовных развлечений Деви. Не отлично от Шри Кришны, она постоянно поглощена им одним, Кришна Майи. Она прибежище всех богинь процветания, Саралакшма Майи, олицетворение всего великолепия, она необыкновенно прекрасна, сарвакантих, Она сводит Шри Кришну с ума своими достоинствами, чаруя его сердце, Самахини. Вот, очень, э, мы по милости Господа читания, Джайши Кришна читания права по, мы получаем такие возвышенные стихи. Вот. Иногда их надо слушать вот для чего? Для того, чтобы держать бывшую цель над головой. Сейчас пробую. Я, я извините. Да, этот, этот стих. Этот стих минутку. Шимат Бхагава, там 10, 30, Да. Также он есть. А я читательная черетам, а отделила 4,88. Вот. С одной стороны, это как бы очень возвышенно, а с другой стороны, если мы не будем держать высшую цель над головой, тогда 16 плюс 4 и назад Богу. То есть вот это вот как бы эта тема будет вроде нас как бы вдохновлять. Но на самом деле мы будем, можем закольцеваться. То есть опять материальное желание, то есть очищая, очищая сердце, да, свято место пусто не бывает. Опять, если мы не будем разжигать свою, свою жажду лоулем, обрести духовное совершенство, да, попасть, развить свою духовную форму, понять ее, понять свои отношения с Господом, вот, то тогда это очень будет сложно, ну, то есть опять тогда мы будем там это враги духовной жизни, камико, камини протишка, там деньги противоположный пол и слава, вот, тогда в этих трех категориях мы будем искать прибежище. Вот. Поэтому, общаясь с Татху, которая имеет вкус, вот эту биджу, постоянно рассуждают об их деянии Господа. Вот. Они очень-очень э, сладкие, да? и они нам передают, транслируют эту, сладость, вот, по, подтверждая стихами. Вот, э, «Анар чарит чарам» – это знаменитый стих делила, где Господь Читания говорит, что в Махамантри, я дал вам Махамантри Харе Кришна, есть матхурья Раса, то есть знаменитый стих, она рапитачири я не знаю, может кто-то помнит его, но, помню, я блокнотик не взял свой, вот, где четко Господь Читания говорит, что э, вкус Вриндавана, он вплетен в Махамантру Харе кришна, вот. возьмите его, то есть нужно просто немножко шарадхи веры, вот для того, чтобы он, Господь Нитянанда, помните, он раздавал святое имя там за какие-то определенные монеты, там Бактивина такого писала. Вот. Но самое главное, это надо было шратки, немножко веры. Это самая главная монета. Вот. И следующий стих заканчивается Шиллер. Шимати Радхарами, Радхара Радхика, самая дорогая возлюбленная Шри Кришны. Ядха Радха прия вишно, стася кундам приям Тадха сарва гапишу Саива кья вишнур атьянта валапха. Шримати Радхика, бесконечно дорога Господу Кришне, и точно так же ему дорого место ее омовения Шри Кунда. И всех возлюбленных у Кришны нет никого дороже Шримати Радхарани. Вот на нам открыл Радхакунду. Мы знаем, что он в этом месте плакал, вот, набрал глины, там было рисовое поле, небольшая такая лужа, лужица. А последний стих уже заканчиваю время. Шимати и олицетворение трансцендентной расы. Она на чимани раса, против хавит, тапхис. эва, ниджарупа, тая, Галока Эва нива, САТЬЯ Акилат Мабуто, Говиндам Ади Пурушам Тамахам Баджамани Брахма Самхита 5.37. Шигавинда, все проникающие, пребывающие в сердце каждого, находится в своей обители Галокитхами вместе со Ширадхой, которая не от него и воплощает с собой его энергию наслаждения, холодильник, вместилище трансцендентной расы, она владеет 64 искусствами. Их сопровождают ее на перстнице Саки, являющиеся экспансиями ее трансцендентного тела, исполненные всеблаженной духовной расы. Я поклоняюсь Еговинде, предвечному Господу. Шимаджадрання, ки джай, картика каврата, ки джай. Славному ходу ще на ратамдастакурки джай. Шіла правопада, ки джай. примаданди.